Да, спожди, я здесь так, не знаю. а кто, скажите? Фамилию знаете, кто крадишку осуществил? Можно мы и знаем. Ну, ну так скажите, сказать, знаете, что не не? нет? Не, так вы скажите, нет. вам сказали кто? Я вам скажу на фамилию, скажете, я просто заменяю. Так вы скажите, я, я же документы по показать. показал. Да. А кто скоил фамилию? Скажите, пожалуйста. ласка. На вас. Кто? Я вам все не скажу. Ну как, а тогда что? А кого вы затрымывали, знаете? Я вас не затрымывал, А что вы срубали? С вами спутывались. А я не хочу с вами спутываться. Я заказал еду, хочу выпить он свой чай. Распидатель, а я вас дома не затрымывал. Не хотите, вы к маме и, и все? Вызывайте сок. Я хожу в ресторане сидеть кушать. А на мишу? Выбачьте, Я хочу сидеть кушать. Я оплатил, оно остывает. Вы меня компенсируете со своей зарплаты? Ужас. Привет. Привет. Бандиты фагонов. Ужас. Ужас. Что вы хотите? Вызывайте следственную оперативную группу, пусть устанавливают личность. Везут меня куда? В рай дел и устанавливают личность. Что? Я вызову сейчас полицию сам. Я могу сейчас зайти в заведение, которое я оплатил продукт забрать. Там мой телефон, там мои личные вещи. Вы еще один. То вы перевышаете свои службовые обовязки. Зараз. Но ну, вы установили личность? Вы знаете, с кем вы разговариваете? А кого вы задержали? Я не хочу с вами. Я не хочу с вами, вами спелкуваться. Я... Я... Как вы сказали, тем затриманный. затриманы. Же... Ну же... дайте спилку. я пройду. Можно я пройти? Да раз, повспилку? Я в заведение зайду. Я никуда не убегаю. <призывания> я могу. <призывания> ну, спелкуемся. <призывания> хорошо. Я не хочу с вами спилкуваться. Да тому не хочу. <призывания> а причина, Чого, ну, доебитесь да до столба. Идите он с ними, поспилкуйтесь. Я с вами. На тему. Что Я вам пояснил раз пять, мы с Я зараз сейчас выкрал. Зараз... Подивите, хай, стой, пусть стоит здесь. Вы пойдите, подивитесь с камеры, что я сейчас в коев зашел. Потом мне что-то придете. Хорошо? Я в заведение. Вот присядьте здесь или пойдемте со мной сядьте. Я вас чаем угощу. Я вам с чаем говорю угощу. Чу, блядь, ну я хочу поесть. Хорошо. А я могу зайти? Вот здесь сидите у меня под стеклом и смотрите. Хорошо. Хорошо. Я да. Хорошо, я вас видел. Да? Ноль вопросов. Блять, ему ну мусора, блядь.